Уважаемые судьи, участники судебного заседания, на этом исследование материалов дела завершено, и право заключительной речи предоставляется представителю омбудсмена Аралбаеву. Пожалуйста. Уважаемые судьи, я хочу отметить, что по мнению международных экспертов по правам человека, необоснованное, социально необоснованное создание привилегий также признается дискриминациями. Вот, это вот в этой части хотел отметить. Также вот здесь вот со стороны представителя Джоуркнеша говорилось, что сдавшие вот именно квалификационные экзамены, именно на них жалоба. Типа, а что, на тех нету, что ли? Я думаю, это оценочное и не может браться за основу, поскольку не имелось точного статистического анализа и исследования не проводилось в этой части. Также хотел бы отметить, что вот в 2015, по-моему, году, где-то в этих годах, проводилась конференция адвокатов международная вот, в Бишкеке. И там, кстати, присутствовали адвокаты Германии, ведущие. И им тоже вот задавался вопрос: у вас есть ли автоматчики? Они очень удивились, говорят, а вообще не удумевали о целесообразности вот таких вот преференций создания. Что касается, вот я тоже хотел бы отметить, это как будто превосходство, что ли, отмечено в законодательном порядке. Я думаю, это тоже оценочное понятие и не должно или тогда должно быть статистически, научно как-то подтверждаться. Аналитически как-то, я не знаю. В то же время, честно скажу, я вот работаю, взаимодействую с другими госорганами, в том числе вот перечисленные в части 4 статьи 19 закона об адвокатуре. Я не скажу, что они прям квалифицированнее меня, например, да? А почему кому-то представляется механически, без каких-то этих, а кому-то не предоставляется? Тоже вопрос. Что касается вот дискриминации, также отмечал, что вот преференции не являются вот дискриминацией, когда для социальных групп в соответствии с международными обязательствами. В данном случае никаких международных обязательств нету по тому, чтобы этой категории граждан представлялась лицензия автоматически, без сдачи квалификационного экзамена. Что касается, вот тоже, я думаю, неуместно приводилось на Рыну там, если честно, там как раз таки медицинско, социально, научно обосновано, почему им выше зарплата. А здесь социально, научно никак не обосновывается. Что касается вот тоже вот в части 4, которые лица перечисляются, там ведь некоторые с УПК же и не работают, например. А там есть вот определенные тонкости. Я даже не говорю, что они не квалифицированы или хуже. Нет, не в этом. Просто знания в соответствующей области, правда. Ну, там же иногда дни, сутки, часы даже отмечаются. Там несовершеннолетние, в отношении них какие особенности, какие-то еще, которые нужно знать наизусть. Там время не ждет, когда защита идет адвоката. Поэтому в этой части могут пострадать подзащитные, да, так сказать. Ну вот и все. Спасибо за внимание. Что вы просите? Что вы просите? Прошу удовлетворить наше представление. Присаживайтесь.